Всем привет, ребята! Сегодня у меня обзор на мою лодку. Она вот такая. У нее есть вот такая крыша. Крыша прикреплена на двух вот таких вот штуковинах. Они, наверное, у каждого есть. Можно здесь еще поставить эти стекла. Здесь вот такие вот дырочки. Это чтобы прицеплять всякие цепи. Спереди у нас такой вот этот капот. Здесь у нас фонарь. Капот состоит из двух белых частей. Ой, даже из 4. И вот, смотрите. Сзади он вот такой. Вот он так вот. Вот дно сделано вот так вот. Здесь вот эти детали из нормального эго, это для лодок. А вот эти детали из машинок. Я сделал их две, чтобы получилось нормальное днище. В салоне у нас стоит руль. Я еще многого не поставил, ну, это вскоре. Здесь у нас стоит такая, ну, вам видно, то, что там стоит вот такая вот сетка. Либо что-то другое, я не помню. Еще есть вот такая штуковина. Я не знаю, зачем я ее сделал. Ну, как бы вот такой вот у нас корабль. Скоро я сюда положу этот как там его человечка, персонажа. Ну, так-то офигенные. Ну, всем пока. С вами был Ярик. Ну, всем пока.